Дамы и господа, встречайте! Алексей Добровольский, Александр Малых, Борис Зимин, Ирина Першина. Здравствуйте, в эфире ток-шоу «Врачи». Сегодня в программе. Способов борьбы с недугами, в том числе осенними, достаточно много. Кому что ближе. Кто-то обращается к специалистам, а кто-то сам себе специалист. Кто хочет попасть на прием к иглорефлексотерапевту? Больно? А она не будет после этого вам подчиняться, потому что я уже боюсь. Вы там в голове все перекрутили. Я посижу с тобой, как Ну, вот болезненность народу, есть, да? Ну, чтобы тебе было легче. Ни в коем случае никогда не давить свой кашель. Если вы чувствуете першение, постарайтесь сделать выдох немедленно. Ну, может, на 4 понадобится стакана после мы приема. возьмем 2 вот таких листка сока алоэ. Алоэ содержатся вещества, действительно, которые являются хорошим кератопластиком. Именно в грецких орехах содержится все то самое ценное и необходимое для нашего мозга в том числе. Как это приятно видеть, когда 3 мужчин готовят завтрак. Я думаю, что это для меня. Мне это напоминает аскорбинку, которую давали в детстве при простуде. Осень – это не только прекрасная пора, но это время обострения хронических заболеваний. Борис, абсолютно точно. Именно осенью происходит обострение всевозможных хронических заболеваний желудочно-кишечного тракта. Гастриты, колиты, какие-то всевозможные энтериты. Происходит осенью обострение почечных заболеваний. Гломерулонефриты, пиелонефриты. Сердечно-сосудистых заболеваний. Психических заболеваний. В конце концов. Но самое главное, повышается частота заражения различными вирусами. И самое простое средство – это оксалиновая мазь. Ну вот можно взять ватную Да, палочку. можно показать. На ватную палочку Большое наносится количество. небольшое количество мази. На четверых. Но на Александра может уйти не такое уж и небольшое количество мази. Вот я на Александре показываю. И это просто барьер с противовирусной мазью. То есть, как известно, вирусные заболевания передаются воздушно-капельным путем. И Я остальное слежу. имея такой барьер, вероятнее всего, Александр не заразится. Ну, а если вы уже заболели, то можете, на самом деле, надеть вот масочку. Лично вам она уже вряд ли поможет, но бережет близких, родных От того, от чтобы заражения. меня увидели. Ты знаешь, Да. Саш, вот меня удивляют те люди, которые, заболев, имея высокую температуру, насморк, кашель, чихая, идут в офис, идут на работу, и что они при этом, особенно в первые 5 дней от момента заболевания, когда они максимально заразны для всех окружающих. Что происходит? Они просто-напросто, опасность для Они всех. создают армию Но ведь бывает заболевших. безвыходная ситуация. Все знают, как у нас относятся на работах к заболевшему сотруднику. Поэтому человек, несмотря ни на что, встает, поднимается и идет на работу, чтобы не создавать конфликтную ситуацию с работодателем. Но здесь очень важно сказать, что маску необходимо надевать на себя именно человеку, заболевшему уже, чтобы не заразить окружающих. Потому что если здоровый человек одевает маску, он, скорее всего, наивно предполагает, что он не заразится от других. Прежде всего, уже заболевший человек, чтобы не распространять инфекцию. Ну а для здорового человека, который хочет обеспечить свое здоровье и не заразиться, маска абсолютно бесполезна. Здесь важно другое. Если где-то в общественном транспорте или на улице мы видим больного человека, а скрыть больной вид невозможно, то ближе, чем на 5 Ну, мы же метров, видели рекламу, да? к нему подходить Особенно нельзя. в метро это легко сделать, ближе, чем на 5 метров, не подойти к больному человеку. Да, потому что именно в радиусе 5 метров распространяются вот эти вирусы. Одно из условий хорошего иммунитета – наличие физических нагрузок, потому что ничто так не ослабляет организм, как отсутствие движения. При этом некоторым будет достаточно утренней гимнастики, кому-то удовольствие доставят танцы или плавание, пешие прогулки или занятия йогой. Единственное, о чем надо помнить – нагрузки должны быть регулярными и умеренными, не доводящими организм до полного изнеможения. Это все хорошо. Сейчас мы поговорили о профилактике. А о том, как лечить уже имеющиеся заболевания, мы поговорим далее. Осенью обостряются практически все хронические заболевания. И чаще всего заболевания верхних дыхательных путей.
Об этом мы хотим поговорить сейчас с замечательным доктором-пульмонологом Абидовым Адмиром Мусаевичем. Встречайте! Здравствуйте, доктор. Да, спасибо за приглашение. Скажите, пожалуйста, насколько актуальна вообще тема, о которой мы сейчас говорим? Актуально на все 100%, потому что это одно из самых частых заболеваний, с которым мы встречаемся в нашей повседневной жизни. И, к сожалению, данное заболевание с нашей экологической ситуацией растет и с табакокурением. А вот эти все заболевания верхних дыхательных путей, именно применительно к осени, чаще всего что беспокоит пациентов? К сожалению, мы встречаемся с пациентами, которые чаще всего их беспокоит кашель, как первый симптом появляется. Он может быть сухой, может быть влажный. Все зависит от агента, который повреждается. И Агент это что? агент мы называем это микробный, грибковый или вирусный То есть агент. кто возбудитель? Кто возбудитель? Этиологический фактор. Вот. Вторым симптомом это является интоксикационный синдром, когда мы видим лихорадку, когда мы видим слабость, вялость. Учитывая, что это бронхолегочные заболевания, это заболевание ведет к усилению одышки. Адмир Мусаевич, скажите, пожалуйста, а вот есть в вашей практике такое понятие, как всплеск заболеваемости? Да, к Вот на сожалению, какой да. период он приходится? К сожалению, приходится на период как раз вот осенний-весенний. Допустим, летний период, он стабилен. Когда идет перестройка от теплого к холодному, наш организм вместе с нашими гормонами происходит перестройка, и мы меняемся вместе с нашей планетой. Если в момент перестройки происходит какое-то инфицирование, да, организм не всегда с этим справляется. Мы более ослаблены в эти моменты, потому что магнитное поле Земли меняется, и многие факторы сказываются на наш организм. Когда человек заболевает, и проявлением его заболевания является кашель, вот что посоветовать этому человеку? Ну, прежде всего, я бы хотел не начинать бороться с кашлем. Кашель – это защитная нормальная наша реакция на любой чужеродный агент, который попадает в бронх. Скажите, ну вот если человека мучает непродуктивный кашель, и днем, и ночью, самое начало заболевания, все с этим сталкивались, он может пойти в аптеку и сам себе подобрать какое-то лекарство? Мы должны понимать, что есть инфекционная проблема, есть воспалительная проблема, а бывает и аллергическая. Но, к сожалению, мы часто встречаемся с такими случаями, к примеру, осенний период, когда влажность, когда холод, как мы знаем, есть холодовая астма, реакции просто на спазмический спазм сосудов может привести к развитию вот этого воспаления. И тут нужно дифференцировать аллергический этот кашель, инфекционный этот кашель, вирусный кашель. Адмир Мусаевич, но вот телезрители, которые сейчас нас смотрят, они чаще сталкиваются с двумя видами кашля. Это либо сухой, либо влажный. Да. Сухой кашель, он надсадный такой, он мучительный. И вот стоит ли им самостоятельно принимать медицинские препараты в аптеке для того, чтобы его заглушать, давить? Ни в коем случае никогда не давить свой кашель. Это мой совет вам, телезрителям. Ну, осенью обостряются, как мы уже сказали, все заболевания бронхолегочной системы, но чаще всего мы сталкиваемся с простудными заболеваниями, с бронхитами, с бронхотрахеитами. Я бы об иммунитете говорил бы осторожно, потому что иногда мы имеем очень сильный иммунитет, и иногда агрессивный иммунитет может послужить нам такой же проблемой развития заболевания, как и ослабленный иммунитет. Поэтому об иммунитете это очень тонкая вещь, и Ну, а все же на суд вот только врачам. почему мы заболеваем? Почему возникают бронхиты, трахеиты? Очень многие люди забывают о том, что у многих ринит, у многих гайморит. И почему-то не связывают появление кашля и мокроты с тем, что они и так имеют хроническую инфекцию, которая... Ринит и гайморит – это хроническое воспаление слизистой носа и гайморовых пазух. Вот человек простудился, у него простуда. Как ему обычно это поражается верхние дыхательные пути. Как прервать вот эту порочную цепочку, как не дойти до осложнений? Конечно, существует много медикаментозных препаратов, которые работают как противовирусные. Есть препараты, которые работают как... Будем брать пример парацетамола, который снижает температуру. Симптоматически. Все это симптоматика. Мы до прихода к врачу никогда не определишь, какой агент и что вызвал. Многие совершают ошибку и начинают незамедлительно пить антибиотик, когда у него просто вирусный агент. Или грибковый, что еще хуже. Потому что тем самым мы наслаиваем одно на другое и усиливаем это.
Если у вас есть мокрота, когда вы кашляете, даже вот способ кашля, он должен меняться у вас. И вы не должны сначала делать глубокий вдох, глубоко ее дальше в маленькие бронхи заталкивать, а потом пытаться ее откашлять. Если вы чувствуете першение, постарайтесь сделать выдох немедленно, в этот момент, как вы Покажите, как першение. правильно кашлять, доктор. К примеру, вот я чувствую сейчас першение, я его чувствую, и без вдоха... Покажите, как это? Вот первый, то есть глубокий... Короткие выдохи, да? Не даем как бы забраться короткий ниже. скоростной выдох, чтобы мокрота или та частица, которую мы должны влить, не спустилась вниз, потому что ей будет тяжелее выйти. Смотрите далее. А она не будет после этого вам подчиняться, потому что я уже боюсь. Вы там в голове все перекрутили. Ну, А на может, 4 понадобится стакана после мы приема. возьмем 2 вот таких листка сока алоэ. Алоэ содержит вещества, действительно, которые являются хорошим кератопластиком. Именно в грецких орехах содержится все то самое ценное и необходимое для нашего мозга в том числе. Как это приятно видеть, когда 3 мужчин готовят завтрак. Я думаю, что это для меня. Когда мы, специалисты, доктора, вводим этот вирус пациенту внутримышечно, то происходит внутри уже следующее. Это способ защитить ребенка или взрослого человека от болезни. Способов борьбы с недугами, в том числе осенними, достаточно много. Кому что ближе. Кто-то обращается к специалистам, а кто-то сам себе специалист. А героиня нашего сюжета практикует здоровый образ жизни уже не 1 десяток лет. Я очень люблю гулять. Для меня это просто вот жизненная необходимость. И нет дня, в котором бы я не погуляла. Потому что для меня лично вот хождение, идти быстрым шагом. Потому что мне надо послушать птички, как поют, посмотреть, как изменились деревья, какая травка выросла. И приходишь после этого такой бодрый, заряженный энергией. А потом, вы знаете, созерцание природы – это вообще положительные эмоции. А я считаю, что просто каждый человек должен вырабатывать положительные эмоции. Усталости как таковой нет. Наоборот, чувство удовлетворения, что я это сделала, что я прошла, что я выполнила для себя то, что я хотела. И это замечательно. Я просто убеждена, что благодаря этому, естественно, иммунитет. Пусть не буду я знать этих научных терминов, иммунитет, не иммунитет. Это не главное. Мне кажется, главное, что человек чувствует заряд бодрости. А это, наверное, и есть иммунитет. Правда? Вот так вот. Поэтому я всех призываю ходить. В школе я ходила во всякие секции. Если взять институт, я в институте занималась, чем только не занималась, фехтованием, легкой атлетикой, метала копье, бегала эстафеты. Бог, вот родители создали меня такой, да, Господь там создал меня такой. И хочется поддерживать вот это состояние. Почему я должна плохо относиться к себе, к своему телу? Мне хочется, чтобы оно было красивое, вот невзирая на возраст, пардон. Поэтому, да, и когда ты сделаешь и думаешь, ой, какая я молодец, я преодолела чувство лени. Ну, лень-то родилась-то раньше нас, правда? Но основной принцип для меня, если я не заболеваю, не болею, чувствую бодрость духа, значит, хороший иммунитет. А если не мы будем поддерживать, то кто же этим будет заниматься? Я всегда убеждена и всем говорю, здоровье – это дорогого стоит, и лучше быть здоровым, чем больным. Я считаю, что каждый человек должен стремиться к тому, чтобы быть лучше. А ведь каждый может это сделать со своей фигурой, со своим здоровьем. Только стоит захотеть, мне так кажется. А сейчас Тамара Тимофеевна Частухина находится у нас в студии. У нее мы попробуем узнать секреты ее активности и попросим научить нас, как сохранить бодрость духа и здоровое тело в течение долгих лет. Я приглашаю Тамару Тимофеевну. Тамара Тимофеевна, здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Здравствуйте. Вот мы только что посмотрели сюжет. Вы в отличной физической форме. Скажите, как вам удается это делать? Как удается сохранять такую активность? Если ты хочешь, чтобы у тебя все получалось, надо просто хорошо ко всему относиться и выискивать из
Везде только положительное. Понимаете? А когда не унываешь, когда просто хочется тебе иногда и сгрустнуть, а ты говоришь, нет, надо встать и пойти. И вот один из способов убрать негатив, это как раз один из способов хождения. Значит, мы с вами начинаем, Да. да? Я вот так сниму. Да, хорошо. Значит, Наверное, смотрите. мне придется Значит, так же учтите, руки параллельно, ноги параллельно. Вот так, да? Вот так вот, да. Да. И вы опускаетесь, Ага. вот так, да? И, да, даже подальше можно. Коврика не хватает, ну ладно. Опускайтесь, Вот так, коллега, прогибаетесь. опускайтесь. Вы же нам Вот так пообещали. Ой, слушайте, ну это очень сложно Не, ну для вы меня. попро- Я ну вы вряд ли смогу так попробуйте. сделать. Да, да. А вот руки- так вот. Шикарно. Создает блестящее настроение у меня сейчас, я вам хочу сказать. Хорошо, а еще какие упражнения? Ну, еще тогда уже руки параллельно, ноги параллельно. А руки вот так вовнутрь. Так, а почему вовнутрь? А вот потому что это сложнее. Гораздо. Ищите путей. И вот так выпрямились. Ну, ничего себе. Я Ну, называю вот это- табуреточка. Не-не-не. А прогнуться-то надо. Руки вовнутрь. Халтурит, товарищ. Не-не-не. Чувствуете? Это очень сложно. Саша, ну вы, Саша, давай повыше поднимайте. И так можно замереть. Вот когда Коллега, вы вот коллега, так не встали, сачкуйте, пожалуйста, и замрите, показывайте а? уже. И замереть. Вот так, И вот так, ровненько. и вот Живот выше, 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 выше. И замереть. В тренажерный зал. Так, мы его поправим. Еще раз, пожалуйста. Еще раз, подождите. Мы добьемся. Не, ну вы, конечно, мы должны- Ну, а как же? Вот так. Вот так. Еще. А давайте вдвоем попробуем это сделать. Давайте я помогу. Давайте вдвоем. Давайте. Ну, попробуй. Так, ну-ка, а вы старайтесь, О! А голову туда. У меня лучше получается. Спасибо. Спасибо большое. Не безнадежно. Тамара Тимофеевна, мы как врачи-специалисты не всегда приветствуем народные способы и средства, но ваши упражнения абсолютно нами признаны. Повышает иммунитет регулярное употребление овощей, фруктов, крупы, хлеба из муки грубого помола, бобовых, молочно-кислых продуктов. Необходимо также обогатить свой рацион такими полезными продуктами, как бананы, черника, орехи, белокочанная цветная капуста, морковь, горчица, хрен, лук, рыба и всевозможная зелень. Положительно действует на иммунитет зеленый чай, напиток из шиповника, а также мед, чайную ложечку которого необходимо съедать каждое утро натощак. Осенью нужно быть внимательнее к своему здоровью, особенно тем людям, у кого есть хронические заболевания. За осенью идет зима, температура постоянно понижается, это такой переходный период. Фармацевтический рынок нам предлагает различные иммуномодуляторы, но, насколько я знаю, можно что-то приготовить и в домашних условиях, да, Алексей? Все фрукты, овощи, они как раз только что с грядки, только что с дерева и содержат максимальное количество витаминов и микроэлементов. И грех не воспользоваться этой возможностью, приготовить из них, такие бодрящие напитки. Саш, чтобы мы просто так не болтали, не говорили об этом, я предлагаю Ерундой. пройти к нашему столу, где наиболее популярные в народе продукты как раз... Такие, как вода. Вода – это И в мед. первую очередь мед, лимоны, грецкие орехи. А здесь у нас Прекрасное комнатное растение. называется Оно... столетник или алоэ. А что мы готовить Мы сейчас будем готовить витаминно-микроэлементный коктейль, Одно название. который меня будет взбодрило. помогать нам справляться осенью с разными простудными заболеваниями. То есть повышать иммунитет. Некий такой домашний иммуномодулятор. А сколько нужно лимонов тебе? На 1 стакан мы будем использовать сок 1 лимона. Черт, я уже 1,5 Ну, мы взял. приготовим и для Бориса, и для Ирины. Не будь эгоистом. Хорошо, ладно. Ну, Нам может на 4 понадобиться после стакана приема мы возьмем 2 вот таких листка сока алоэ. А я хотела
сказать, чтобы все знали, зрители, что в алоэ содержатся вещества, действительно, которые являются хорошим кератопластиком. То есть это вещество, которое имеет способность увеличивать регенерацию, то есть восстановление тканей. А фундук мы могли бы туда добавить? Мы можем добавить любые орехи, хоть кедровые, хоть фундук, неважно какие. Просто грецкие орехи, ну, во-первых, они напоминают, вот если мы откроем грецкий орех, то внутри Мозг он напоминает Александра. головной мозг, да. Поэтому есть такое поверье, что именно в грецких орехах содержится все то самое ценное и необходимое для нашего мозга в том числе. Вы знаете, пахнет потрясающе. На вкус, конечно, я еще не знаю, не пробовал. Кстати, можно цедру и лимонную тоже немножко покрошить. Хорошенько дальше надо Мне тоже- размешать. Борь, Ну, Я хочешь, готов выйди это покроши хоть что-нибудь. В цедре лимона содержатся очень полезные эфирные масла, которые не помешают. Как это приятно видеть, когда трое мужчин готовят завтрак. Я думаю, что это для меня. Ирочка, все для тебя. ну, я все буду очень ждать. хорошо уже перемешала. Сюда теперь надо добавить чистой питьевой воды. Именно чистой. Совсем чуть-чуть. Не чуть-чуть, сока много. И теперь я разолью это угощение по стаканам. Отнеси, Давайте, угости, я пожалуйста, отнесу. Иру. Это для... Запах фантастический. Можно мне? Мне это напоминает аскорбинку, которую давали в детстве при простуде. Итак, если вы хотите приготовить вкусный и полезный напиток, поднять иммунитет себе и своей любимой девушке, И вот особенно совет девушкам, которые любят худеть. Не худейте. Аккуратнее начинайте худеть вот именно в такое непростое время, это переходная осень-зима. Потому что действительно, если организм будет что-то недополучать у вас с пищей, те же витамины, те же микроэлементы, то вы можете почувствовать себя плохо, и вы просто подорвете себе иммунитет, ничего не приобретя себе красоту. Будьте осторожны. Смотрите далее. Кто хочет попасть на прием к иглорефлексотерапевту? Вольно? А она не будет после этого вам подчиняться, потому что я уже боюсь. Вы там в голове все перекрутили. Я посижу с тобой, как Ну, вот на болезненность родах, есть, да? потому- Ну, чтобы тебе было легче. на самочувствие людей влияет изменение погоды. С приходом осени нас посещает осенняя хандра. Бороться с ней можно разными способами. Один из них – иглоукалывание. Итак, в гостях у нас встречайте Владимир Пак, врач-иглотерапевт. Владимир Пак. Здравствуйте. Осторожно. Проходите. Владимир, в двух словах расскажите, пожалуйста, нам об иглоукалывании. Что это такое? Рефлексотерапия, принцип основан на регулировании организма через биологически активные точки, которые воздействуют как на органы, так и на систему всего организма. А сегодня мы будем лечить с помощью иглоукалывания. Осталось выяснить, кого и от чего. Ну, мы будем лечить молодого человека, у которого есть проблемы с плечевым суставом. Как он говорил 2 месяца назад, у него была травма, есть болевой синдром, есть ограничения, неполного объема сустав, у него рука поднимается. Молодчик, Его вы зовут себя Андрей. узнали? Проходите к нам. Вот прямо сюда, коротким путем, пожалуйста. Расскажите, пожалуйста, что у вас болит? У меня болит левое плечо. Ну что, давайте попробуем вам помочь. Пожалуйста, расскажите, что вы сейчас собираетесь сделать и почему. Я ему поставлю иглы по методике, по китайской методике, называется Wi-Fi Gen, который восстановит прохождение энергии крови через плечевой сустав, и тем самым пройдет у него боль. Приступаем. Какие болезни можно лечить иглоукалыванием? Заболевание, которое применяется иглоукалывание или рефлексотерапия, это при заболевании опорно-двигательного аппарата в неврологической практике. Это люмбалгии, шалгии, невриты лицевого нерва, остеохондрозы. А вот у беременных токсикоз снимают с помощью иглоукалывания. В гинекологической практике тоже широко применяется, и есть хорошие результаты. При нарушении месячных, болезненные месячные. А при токсикозе, при раннем, при позднем да, токсикозе? при токсикозах также, при аменореях, когда отсутствие месячных есть, при вторичном бесплодии, при ряде заболеваний.
Иглы очень тонкие, поэтому ощущение минимально болезненное, если вообще не существует. А как вы находите эти точки? У всех же у всех разные руки, ноги, скажем так, Каждая точка, головы. она имеет свою топографию и обычно располагается в анатомических образованиях. Ну, плюс еще и практика тоже. То есть для врача-рефлексотерапевта очень важно знать анатомию человека. Да, обязательно, потому что пока есть точки, под которыми находятся сосудистые нервные образования. Поэтому манипуляция должна проводиться аккуратно, чтобы не было, самое главное, осложнений. Снятие боли – это не просто снятие боли, это еще лечебный процесс, восстановление функции этой части ткани, где есть проблемы. Конечно, потому что Да. болевой синдром дает спазм мышц, соответственно, Да. организм начинает Да. реагировать. Реагирует, он дает, То, что я дает и сигнал. пытался Да. сказать. Я предлагаю дать возможность нашему специалисту заняться спокойно процедурой. Вот в ваших глазах, коллега, я читаю некоторое недоверие. Я, конечно же, не ярый противник иглорефлексотерапии. Я понимаю, что с научной точки зрения, с медицинской точки зрения, этот метод, конечно же, оправдан. Но я никогда не поверю, и я не видел ни разу, чтобы иглорефлексотерапии, при помощи этого метода люди худели, или у них зрение восстанавливалось, или какие-то другие серьезные заболевания, недуги Планируете уходили. еще, простите, А мне ставить? кажется, уже прошел у нас заявленный период лечения. Может быть, удалим иголки тогда. И, Сейчас проверим, посмотрим. Андрей, значит, у вас было ограничение в движении плечевого сустава. Присаживайтесь. Аккуратно. При поднимании руки у вас было ограничение в движении. Оно сохраняется, так понимаю, да? Вещи было, но сейчас стало полегче чуть-чуть. Более тупая стала, да? Да, Ну, совсем не ушла. ну совсем нет. Ну, может быть. Спасибо вам большое. Пожалуйста, у кого есть проблемы с опорно-двигательным аппаратом? Андрей, спасибо. большое. Скажите, а вы Спасибо будете большое. прибегать к услугам рефлексотерапевта? Обязательно. Присаживайтесь, Андрей. Ну давайте в зале посмотрим. У нас наверняка есть среди зрителей люди, желающие получить медицинские процедуры. Вот кто хочет попасть на прием к иглорефлексотерапевту? Как вас зовут? Анатолий. Что у вас сейчас болит? Поясница. Идемте. Здравствуйте, Анатолий. А сколько поясница беспокоит уже вас? Дня 3. Дня 3, да? Пальчиком покажите, где болит. Вот здесь болит, да? Ну, видимо, сильно болит, судя по лицу Хорошо. пациента. Присаживаемся. Скорее всего, это мышечный спазм. Вам больно? Нет. А что вы чувствуете сейчас? Ну, терпимо, так иголочки входят. Все. Давайте. Продолжаем Ручки лечение. немножко приподнимите. Все интенсивнее, я бы сказал. Надо спасать человека. Ты посмотри, ему совсем плохо. А здесь больно? Нет, но если лечить те области, где не болит, на самом деле там Вот не больно. такие Я вам точно иголки под кожу. И это не больно. Теперь встаньте, пожалуйста. Осторожно. Боль есть там? Чуть-чуть. Теперь тазом вот так покрутите. Плавно. А зачем вот это вот сейчас он делает? Когда он крутит тазом, то прохождение канала энергии проходит она. Восстанавливается. Эта методика, она основана на микросистеме. Здесь на голове проецируется полностью весь организм человека. И вот эта зона поясницы. Воздействуя на зону поясницы, мы даем сигнал головному мозгу, чтобы восстанавливалась эта система. Пожалуйста. Как вас зовут? Уменьшилось? Ольга, что у вас болит? Ну, у меня остеохондроз, у меня... Сейчас вылечим, идемте с нами. При наклоне позвоночник болит? Да, болит. Болит. Головку распрямите, глазки закройте. Это что, шаг томографа? А я пошутил насчет носа, на самом деле. Наклоните теперь спинку. Распрямите Представляю. спину, Все могут прийти распрямите. домой, взять иголку и потыкать. На сколько процентов боль уменьшилась? Больно? На сколько процентов боль уменьшилась? Потеряла дар речи. Процентов на... Побочные действия. На 40-50, да? Голова перестала болеть абсолютно. Да? Ой, а можно мне так выйти? Ну что ж, спасибо вам большое. Выздоравливайте окончательно. А у вас что? Присаживайтесь. Меня беспокоит головная боль. Лобная, височная, затылочная. Вот затылочная. Затылочная. Я могу вот так вот сесть? Да, пожалуйста. Вам помогло? Да. Прям полностью болевой синдром ушел. Что совсем я прям абсолютно... Ну, больше, чем здорова. 70%. Ну, по крайней мере, и шея Боль закрутилась, отвлекла. и Можно по-другому сделать. спина не болит. Ну что ж,
Тогда мы вас провожаем. Тогда мы не зря все-таки приходили Спасибо сюда. большое. Спасибо. Я считаю, что после этих двух пациентов, которые приглашал Алексей, мы можем доверить нашу всеми любимую, здесь нет. обожаемую Окей, Ирочку, давайте сделаем. доктору Владимиру. Головочку сюда развивайте. Ира, ты еще только сейчас Ай, поинтересовалась, это насколько они больно. стерильные. А, нет, она сейчас не может говорить. Ее запеленговали. Можно разговаривать? Конечно. А она не будет после этого вам подчиняться? Потому что я уже боюсь. Вы там в голове все перекрутили. А что сейчас там едет? Нет, я должен посмотреть. Подождите, меня это начинает беспокоить. Вот здесь. Есть болезненность? Ну, Я посижу с тобой, как ну, вот болезненность народа, есть, да? потому- Ну, чтобы тебе было легче. Чуть-чуть головой вот так покрутите немножечко. Плавно. по часовой стрелке Не или играет против его. часовой Главное, стрелки? чтобы пока чуть движение было. Все, подчинение пошло. Вот сейчас хорошо. Ну, правильно, там нет иголки сейчас. Вы знаете, самым непостижимым образом сейчас прошло. Я в это не верила, когда шла. У меня сейчас прошла головная боль. Единственное, я это могу себе объяснить тем, что меня отвлекла другая боль от иголки. Либо действительно чудодейственный средство. У меня прошла головная боль. Смотрите далее. Когда мы, специалисты, доктора, вводим этот вирус пациенту внутримышечно, то происходит внутри уже следующее. Это способ защитить ребенка или взрослого человека от болезни. Ну что ж, физические упражнения, это, конечно же, хорошо. Но, как мы поняли, они все равно не уберегают от простудных заболеваний. И здесь на первый план, по моему мнению, выступает, конечно же, вакцинация. Что такое вакцина? Берется в лабораторных условиях специальный вирус, ну, например, вирус гриппа. Он ослабляется, практически инактивируется, убивается. Специальным способом очищается, выращивается в специальной культуре и потом расфасовывается в ампулы. Когда мы, специалисты, доктора, вводим этот вирус пациенту внутримышечно, то происходит внутри уже следующее. Давайте посмотрим. Вот вакцина попадает внутримышечно, и она распределяется по всему телу. Далее организм вырабатывает такие специальные антитела, которые нацелены на настоящий сильный вирус. И когда позже вирус попадает к нам через нос, через рот, вот эти уже обученные антитела нашего иммунитета, они убивают настоящий сильный вирус, ну, того же гриппа. Успеть нужно сделать вакцину с середины сентября до конца ноября, чтобы остался 1-1,5 месяца как раз на выработку вот этих специальных обученных антител иммунитета до наступления эпидемии того же гриппа. Иммунитет – это внутренняя система организма, которая обеспечивает его защиту от вредных воздействий внешней среды. Различают два типа иммунитета – специфический и неспецифический. Специфический иммунитет носит индивидуальный характер и формируется на протяжении всей жизни человека в результате контакта его иммунной системы с различными микробами и антигенами. Специфический иммунитет сохраняет память о перенесенной инфекции и препятствует ее повторному возникновению. Неспецифический иммунитет обеспечивает борьбу с инфекцией на ранних этапах ее развития, когда специфический иммунитет еще не сформировался. И для того, чтобы обсудить сегодня эту тему, мы пригласили в нашу студию специалиста, врача-иммунолога, кандидата медицинских наук, сотрудника НИИ имени Габричевского Москалеву Татьяну Николаевну. Проходите, пожалуйста, к нам. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, вот среди врачей много есть сторонников и противников вакцинации. Да. Скажите, пожалуйста, как вы сами лично, как специалист, к этому относитесь? Вакцинация – это способность предотвратить инфекционные заболевания. Способность, в общем-то, у человека или у ребенка, или у взрослого выработать специфический иммунитет. То есть иммунитет к конкретному возбудителю, к болезни. Да? Других способов
выработать, да, реальных, выработать иммунитет специфический, нет. Единственный другой способ – это заболеть, потому что в ответ только или на болезнь, или на прививку вырабатывается специфический иммунитет. Поэтому это способ защитить ребенка или взрослого человека от болезни. Хорошо, Вот. тогда какие осложнения могут быть после противовирусной прививки? Это, как и после любой болезни могут быть осложнения, вакцинация тоже иногда приводит к всяким последствиям. Что касается реакций на прививки, как на вирусные, так и бактериальные, они бывают. Причем бывают, если на прививки убитой вакцины, то есть на инактивированной вакцины, они возникают очень скоро, обычно в первые двое суток, то на вакцинацию живой вакцины обычно через инкубационный период, то есть через 5, 15, 20 дней. Но специфические реакции вообще это вещь такая, которая возникает у любого ребенка, любого взрослого может быть. То есть в определенном проценте случаев, от 5 до 10-15%. Ничего страшного в этом нет. То есть это по типу того же заболевания, но гораздо легче, гораздо легче. А что касается реакции на убитые вакцины, то это может быть и температура, местная реакция. Частота их на некоторые вакцины, на наши, бывает больше, чем на иностранные. Пожалуйста, вы могли бы просветить наших зрителей показания для прививок? Почему они необходимы? Современные вакцины, они безопасные, поэтому бояться их не нужно. Они совершенствуются, конечно, но они все безопасны достаточно. Но делать нужно прививки, потому что другого способа защитить человека от инфекций нету, его не существует. Если бы это было возможно, мы бы отказались бы от вакцин, но другого способа пока нет, и мы это делаем. И отказ от прививок по разным причинам всегда приводит к чему? К подъему заболеваемости. Только в каком-то регионе, допустим, наши страны перестают прививать, подъем полиомиелита, кори. Сейчас в Таджикистане полиомиелит, это все уже, в общем-то, известно. Но до этого было то же самое, в общем-то, и у нас в стране в 95-м году с полиомиелитом. Да. Сегодня мы затронули такую важную тему, как вакцинация. И, возможно, после сегодняшней встречи с нашим специалистом вы сделаете для себя вывод, вакцинируется ли вам в этом году от гриппа или нет. Сегодня мы говорили о том, как укрепить иммунитет. У нас еще есть много тем для обсуждений. А если у вас есть вопросы, которые вы стесняетесь задать вслух, вы можете задать их на нашем сайте. Мы всегда готовы вам помочь. И не вздумайте болеть. Смотрите нас каждый день с понедельника по четверг на канале ТВ-центр. До встречи! Смотрите в следующей программе. Мы привыкли думать, что массаж – это роскошь, и мы можем без него обойтись. Желательно даже здоровому малышу до года провести 3 сеанса массажа. А почему же дети тогда кричали в кабинете, как мы узнали из истории Марины? А скажу откровенно, многие, как и вы, делают массаж себе неправильно. Для начала нужно разобраться, откуда берутся морщины. От возраста? От чего же Отнюдь. В профилактическом режиме поддерживать себя, свою молодость. И, безусловно, массаж может в этом помочь. Просто легчайшие, нежнейшие прикосновения. Пусть человеку будет приятно. В большинстве случаев в лечебной практике я работаю по чистой сухой коже, голыми руками. В области лопаток повышен тонус мышц. Вы легким движением руки откидываете накидку, и у вас есть возможность промассировать всю спину. А также простая электрическая зубная щетка, которая помимо своей основной функции чистки зубов может также выполнять массаж десен.